что гремит, стучит и на пороге стоит. Стучит независимость и свобода. А сейчас апатия и ущербность ваших отношений. Хотите быть любимой, манкой для своего мужчины. Несправедливое обвинение в ваш адрес и подозрения в неверности со стороны жестокого супруга усугубляют ссоры с его стороны и махинации с финансами к тому же. Да, с вас, как из лимона, выжили все соки. Хватит продолжать терзающие душу отношения. Как только вырветесь из-под его влияния, его манипуляций, вам станет хорошо. И уже стучит и на пороге стоит неотразимый, новый и желанный, любимый.